Добрый день. Вы Шеченковского районы, ребята. Мы не агитуем. Это социологическая фирма. Мы занимаемся чисто сбором информации. Что вот на сегодняшний день происходит в районе. Если вы Шеченского районе, я у вас туго времени не заведую. Обещаю, 10 секунд. Хорошо? В Шевченковский район, точно. Можно сразу две. Спасибо. Ожидал, э, вы на выборы придете 26 числа? Обязательно, да? Спасибо. Спасибо. Э, как вы думаете, для ваше мнение, какая партия победит? Как и... а вот или Батьковщина, Бог Порошенко, Свобода, Поговор... Народный на фонд, да. И за которого вы будете голосовать лично? А как вы думаете, больше всего голосов лично берет? Больше всего, скорее всего, берет Бог Порошенко. Бог Порошенко. Скорее всего, я так думаю. Вы так думаете, да? Хорошо, спасибо. Скажите, а вы знаете, кто дежурит Вот идет от э, э, Кто Порошенко ну, поддерживает? Кто? Есть такой Олег Ольшанский. Ну, чтобы вы знали. Хорошо? А а да? Да, а Дело в том, что эти ж старые лезут туда, под, в основном в да, Вот да, этой да, козырь, главная пишка. А вы же понимаете? А dette, кто? Новые, новые copy, кто, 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 кто? Ну, посмотрите, сколько новый, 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 программа новый, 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 а как еще раз так его делать? Александр Ольшанский про президентский а, кандидат. А, тут да, так у вас я и написано, про, про вы про него агитируете? Я не за него, я собираюсь не информацию. Если в агитке у вас написано, В агитке написано, ну, а вот а вот чтобы... Вас... Ну, вы же за Порошенко что... ну, вы, вы можете ошибиться. Мы не и... Мы... И... Мы... За межритарник, сейчас... проголосовать, вы можете... Послушайте, за... вы же нам за... задали вопрос, кто пройдет, какая партия на первом месте На первом месте вы задали вопрос. А, ну лучше. Они не за кого мы голосовать Ну, вы уже проговорились. Ха -ха. Ну ладно, а какие второй вопрос? А, какой, какой? Все, а, все, вот, вот еще такой вот, а Левченко Андрей, кто вот это? Вайдер, да, кто это? Левченко Андрей, это не принц. А левченко Андрей, кто то Левченко Андрей, это тоже какая-то, я не знаю, темная лошадка. Я это знаю Левченко, левченко Юрия. Да. А Левченко Андрей, может быть, то у меня что-то подстава какая-то. Так, да, что тогда, что вариант даете ну, всякие Андрей? Случаи. Так, а, вы Ну, на всякий случай. Так вы давали Левченко или Тишина А потому что он принимает участие в выборах. А так, а потому что а сколько сюда забили людей, за которых за, за, за которых а, а там больше 30 человек. вот спасибо. единственное спасибо. вопросы вопрос, тоже вот, я показываю, легче, конечно, как хорошо, что вот это а еще, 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 А, то есть шу люди спрашивают, что Знают его. Тот же Шьюри. Тот же Шьюри, а что это такое? Да, возможно. Ребята, спасибо большое.

это на Якийсь я не знаю, мне а, не я... Ну давайте, ну свободу давайте. Да, запишите мне свободу. Пожалуйста. Что ты со мной повторяешься? А вы знаете, кто у вас по мажоритарному округу балотуется? Здесь Олегченко, Олегченко, Я пам'ятаю, коли пишемо. Да, Ви не знаєте за кого буде голосувати? — Ну, за, за свободу За Левченка. Да, Думаєте, він перший за. Завжди... Та да. я думаю, він ці mm. да. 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 а, а, а Які варіанти пропонуються? Хлопець, хлопець дуже класний, Якийсь... перспективний. Моля Рикер, Вейдер, Левченко Андрій, Александр Рошевський. Я так Б... я розумію, ще є кандидати, але А просто... що тільки ці представили? Ну, а це, ну. Кто такие вот свои как Александр Ильчанский? Кто это такие? Ильчанский. Вроде как пишут, что это от, от Порошенко. А, от Порошенко? Да. Ну, я слышал, что, что по всему округе не было Порошенко. И я скажу, я читал в интернете, я спрашивал... Совершенно никуда. Кто такие эти Моллер? Моллер... Я слышал, что вот... Когда Порошенко узнал, что полиполишину буде добывать, то он типу, ну, сказал, что сказали, що вони будут ставить. Пошли. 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 не Пошли. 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 Пошли сегодня 80 человек? И сколько, и каких у на да, Ну, Порошенко не... где-то 30, может, 35. Угу. Народный фронт где-то 20, а свобода где-то 10, наверное, да. угу. А за, за угу. а тут, тут в основном Левченко, Левченко. А, а, а сколько проблем? 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40, а, Дарт Вейдер А за Дарта Вейдера Никто Слушай, не знаю вообще. А Вин болотуется? может это так. Да, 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 да. Это компьютерный какой чувак, там типа хакер. Мольный Левченко. Слушай, так это Левченко Андрей. Тут Юрий, здаётся, Левченко болотуется А там Андрей? Да, тут какой-то Андрей. Это за Это А, я понял. Это циклон, клон. Реально. Что? Тут же Левченко и это Андрей, это Юрий, в важных формах, не Андрей, тут Юрий А Да, там три. мячей. технический Вот это, вот это неправильно. Люди думают, что это Юрий, он сейчас занимается этим. он не имеет. это Андрей, Это самое хуяркое.